Я вас вітаю в ефірі вісті тема дня. Для вас в студії працює Анна Черненко. І сьогодні ми піднімаємо дуже гостру тему. Ми будемо говорити про порушення прав юристів у суді. Будемо згадаємо, піднімемо, розкажемо про інцидент у Вовчанському районному суді. У нас в студію гостях сьогодні правозахисник, юрист Максим Корнієнко. Вітаю вас! Добрий день. І, власне, на жаль, саме Максиму довелося стати героєм цього інциденту, але. Як на мою думку, цей інцидент він показовий і він має в подальшому е, трошки змінити ситуацію на краще. Будемо сподіватися, ну, так? будемо сподіватися, що це зможе допомогти. Да. так. Власне в чому справа? Максим Корнієнко опинився на 9 діб у ізоляторі тимчасового тримання, через що через те, що він просто вів відеозйомку у суді. Це не сподобалося, і була викликана поліція. Правильно, я розумію. Так, і так. все. Припис на 15 діб, з яких 9 діб ви пробули у ізоляторі. Давайте з самого початку. Засідання в Овчанському районному суді. Чому ви там були? Чиї інтереси ви представляли? Ну, к нам В організацію центр правосудження представники Ромської діаспори сказали, о том, що з сторони судді і прокуратури є нарушення прав людини. Для того, щоб виявити і зробити э, аналіз ситуації, я виїхав лично як руководитель. Я приехал, спокойно сел, никаких не нарушал, никому не грубил. И увидел, что заходит женщина без мать, без хронослада и, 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 садится на место судьи. Я удивлен был, я начал фиксировать для того, чтобы понять, какие будут дальнейшие действия. Я на суде это не понравилось, как потом оказалось, что это судья Уханева Ирина Степановна. Она заявила, что прекращайте, я сказал, спросил, ну как сказала, ничего, я это должен делать. Она промолчала и дальше начала вести некие судебные санкции. После чего это ее, видно, не успокоило, и она через некоторое время начала требовать от судебного распорядителя меня вывести. При этом хочу обратить внимание, что выводить меня не было никаких наказаний. Это открытое судебное заседание. Ни один из сторон, ни прокуратура, ни адвокаты не заявили такого ходатайства, что хотят в закрытом порядке проводить судебное заседание и фикс, и против фиксации. Максим, я одразу уточню. Видеосъемка в украинских судах дозволена? Согласно закону Украины о статусе судей и судоустрии, это дозволено без согласия кого-либо на телефоны, на иные аппаратуры, если это, не, например, не камеры и не будет трансляция на телевидение, а В прямом эфире. Не в записи, а в прямом эфире. На это я и ссылался, я это понимал. Плюс есть, есть приказ, указ президента страны об этом. Я действовал в рамках действующего законодательства. Во-вторых, я делал особо важное для общественности дело. Я защищал права человека и фиксировал грубейшее нарушение действующего законодательства. Судья никак не отреагировала, даже не закрыв, не объявив перерыв, если кто видел видео, он, то там она не объявляла прирыв. Она просто встала и вышла. При этом я обратился к прокуратуру, представитель прокуратуре для того, чтобы он прекратил неправомерные действия. И мы все ожидали, пока будет какой-то некий либо перенос судебного свидание, либо продолжил судебное заседание. В коридоре мы обратили внимание, что прибыли часть людей без формы, часть людей в форме. И при этом никаких требований ко мне никто не высказывал. Хорошо, я спокойно ожидал. Через час 45 вышла судья в мантии. Но при этом нам не сообщили, что перерыв был окончен я пытался пройти, мне в секретарь судебного прекращала, я не мог зайти, учитывая, что я шел с адвокатом по данному процессу, меня пропустили. Я дальше начал фиксировать. Ну, при этом даже фиксация была для того, чтобы показать, как судья без мантии, как судья в мантии. Это показательно было для того, чтобы суды Украины выполняли требования действующего законодательства. Но что судья начала мне фактически хамить и неоднократно требовать прекратить видеосъемку. Я э, неоднократно также задавал вопрос действия ну, на норме на При этом секретарь э, суд, суда начал мне препятствовать данную съемку проводить. При этом я даже ни слова не сказал, для, э, учитывая, что препятствовали моей гражданской деятельности как правозащитника. Впоследствии э, некие сотрудники милиции или граждане в форме милиции просто не представились. Примінив кам'є сілу, вивілі за дані суда. Давайте поки зупинимось, власне, зберігся відеозапис з вашого телефону, і давайте його подивимось. Це фрагменти відеозапису, я хочу сказати нашим глядачам, повне відео. Ви можете побачити на нашому сайті вісті.тв, щоб зрозуміли, що це а, нічого такого надважливого не приховано. просто фрагменти, щоб зекономити трошки ефірний час. Тобто давайте дивитися власне відеозапис суду. Да, у нас она не запрещена законодательно. О, у нас порушение процесса. А в чем какая норма закона это предусматривать, порушение процесса? Уважаемый суд, скажите, пожалуйста. Напишіть заяву, будь ласка. Напишіть заяву. Пишіть не пишіть, так... вороку, не чинного законодавства. Чинного законодавства! Вас, то, о... чинного не законодавства не порушуйте. Ну ви не згодні з цим, напишіть заяву. Ну добре, давайте ми. Давай, можете на мене... Я тут стою. Напишіть не... заяву. У вас відкид зацікавити. Работники <рикладиція> поліції. С сотрудники полиции, подождите, будь не ласка, мне не, не по случаю я тут могу сидеть Я тут могу, я не помочь, полиции, могу а Могу написано, не что, что не тут так, нет, Я не я, я могу там, там сидеть Сяду, давайте, вот вам я сев тут Вам будет, что я тут буду сидеть? Давайте тут А Извините, не запрещу А не должен дозвол отримывать, у нас секретное судовое заседание Какие? не Предначается Твистер. Берите телефон, уважаю. Извините, это судья? А я не бачу це суддя. Пробачте, я в здание суду, відкидывайте засідання. Ви не бачите суддю, вы не поважаєте. Кого поважаєте? Суддю? Суддю, да. Ну не поважаєте суддю? Я відкидываю, чин заказ виконую. Поважаю суддю. Я прошу мене поважати. Вас поважало. Ну ты все, поважай. У нас є видеозерка цього залу. Будь ласка. Да. Добре, будет видеозъемка, вы надо идти к европейским правоохранительным органам. Полиция, вы что, сделаете или не сделаете? Вы не дробите, этого не, вы не вывозите не, не пойду, Пойдемте. не пойду. Прекратите действующее... Действующие... Давайте, давайте, вы выйдите из помещения. Сообщите, какую норму действующее я нарушаю? -я. В чем... За... За... В, в чем? В чем? статья 61 Конституции Украины, выполнять вымоги, незаконные вымоги, я не обязан. Читать закон про суд и Да. Да, почитайте. Читаю. А вы, наверное, не знаете. Читаю знаю. Читайте. Процесс такой устраивающий. А введите процесс, будь ласка, питание. Вы Ви я не зобов'язаний. Ви за рамки того, що ви... Ні, я в цілу на відкритому засіданні. Відкритий, та... це не значить, що ви маєте можливість знімати. А чому не маю? Яке порушую норми чинного закону, я порушую. Будь ласка, повідомте. Почитайте. Не, ви повідомте. Якщо ви мені щось зам... за... не дозволяєте, будь ласка, повідомте. Поліція, я... Нет, руки уберите, не трогайте. Ну, я, я не буду выходить, это открытое судебное будет? заседание. Давай. Это открытое судебное заседание. Не я не пришел домой к уважаемому суде. Вы я не, вы... не срываю никак. Судебное. Это судья не срывает это судебное заседание. заседание. Не надо, руки уберите. Руки уберите. Пройдемте. Руки уберите. Я руки. буду вынужден применить физическую силу. Вы Попытайтесь применить. Для, для закона выходите, да. давайте. А чем я вас... Пройдемте, пожалуйста. Выходите, мужчины. Руки уберите! Я говорю, За вы... Вы выйдите из зала! Да я вас Руки уберите! Не трогайте мои... меня руками! Садитесь в милицию! Не вы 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 нарушайте ше? закон! Мне, мы ничего Руки уберите! Уберите руки! Руки уберите! Уберите! Это группа непокора! А в чем? Вы не участвуете в процессе! Вообще! А, так? Ну только. Не, ну вас просят! Вас просят! Раз, два, на руку! Вас просят! Раз, два, все, я телефон, я а телефон вас никто не забирает. Да, в команду, Выключайте его, да, да. Об... Тож мы побачили цей видеозапис. Так, расскажите далее. У вас вывела полиция. Что да. было далее? Погру... Ну, мне угрожали применить ко мне спецсредства. Когда я сказал, что все-таки хотите, применять уже что хотите. Учитывая, что вы и так уже нарушили все нормы действующего законодательства. При этом хочу обратить внимание, что на видео вы видели о том, что судья приказывает сотрудникам правоохранительного органа. При этом это ее превышение службы полномочий. Она не имеет права приказывать э, э, сотрудникам правоохранительных органов, что им нужно делать. После чего меня доставили в рай дел. Там э, мне не оказали, отказали предоставление адвоката, а также предоставление воды и всяческих возможностей. Фактически подвергли меня пыткам. Э, на меня составили административный протокол где не, были грубейшие нарушения всех норм кодекса про административным нарушения. Даже до, до, дошло до того, что мою дату рождения мне поменяли. Я родился со 16.02, меня поменяли на 16.06. Фактически осудили не того лицо, которое должно быть. Никакого идентификационного кода, понятно, что никто не указал. И там и другие, и другие грубейшие нарушения, такие как и не указано, за что меня вывели, за что задержали. То, -то причину никто не указал, почему Да, вы фактически это был формальный протокол, при этом я в этот же день встретился с начальником волчанского отдела полиции, с подполковником Зиненко. Я ему попытался объяснить, что это грубейшее нарушение, и что такие действия будут рассматриваться не только в рамках дисциплинарного производства, но и в рамках уголовного кодекса. Я надеялся все-таки, учитывая, что я еще и представитель общественного совета при Харьковском области, что я доведу, и все-таки действия сотрудников полиции будут прекращены неправомерно. Но при этом, учитывая, что было уже давление, у меня поднялось давление, была вызвана скорая помощь, у меня давление уже было 150 на 110. Это то давление, которое уже можно госпитализировать для оказания медицинской помощи. Но учитывая, что не то так было, это не в Украине вы госпитализировали, а в Волчанске это отдельно, в Отчина, судью Ханевой, там посчитали, что хватит и одного укола. Меня при этом довезли до суда, судья была занята, и величество, меня это уже отвезли в больницу. Где и врачи-офтальмологи порекомендовали мне обратиться к терапевту, и последствия давления у меня все И уже через какое-то время у меня отнялись ноги. Я еле уже мог передвигаться, меня фактически сотрудники милиции волокли. Судья даже на это не посмотрела, она решила, что нужно это. При этом хочу обратить внимание, что судья закрыла здание суда люди, которые даже пришли попросить просто иск в суд подать, не имели возможности такой. Адвоката мне тоже судья отказала. Предоставление мне возможности предоставить доказательную базу тоже отказала. Фактически это было со стороны судьи Уханевой э, грубейшее нарушение всех норм законодательства. При этом согласно закону Украины про борьбу с коррупцией, у нас был уже конфликт интересов, и судья Уханева не могла рассматривать мой административный протокол. А mm -hmm. она его uh, разглядала, да. и она вас слышала на 15 да, фактически, Да, фактически мы видим эту том ситуацию, что это была личная месть э, судью Уханевой мне. При этом э, нужно обратить внимание, что э, арест, э, наказание в виде ареста, это есть исключительная мера. Об этом говорил неоднократно э, и высший, высший э, суд Украины, Верховный суд, неоднократно об этом заявляли многие. При что это четко прописано статті 32. -й. Максим, ось ви провели в ізоляторі тимчасового тримання 9 днів. Скажіть, будь ласка, за цей час з'являлися ви до суду, викликали вас туди чи ні? І врешті, чому випустили замість 15 6 no. днів не досить? Потому что нужно обратить внимание, так. що вот в то время поки у меня до посадки было до mm -hmm. уже после решения, мені з 10.30 до 18.30 просто морили голодом. Даже стакан воды не дав. И в моей стране все ухудшалось. И понятно, что почему так было, потому что это был резонанс. Резонанс в обществе. Мои побратимы-активисты всей Украины возмутились. Адвокаты, журналисты, народные депутаты, депутаты Харьковского городского совета, областного совета. И уже через несколько при этом на следующий день, в группе в нарушение всех действующих народных организаций, моего родца не допустили ко мне. Мою гражданскую жену тоже мне не допустили. При этом не мотивировано ничем. Моего адвоката, который приехал, также более пяти минут его не допускали. Хотя ну, учитывая, что он уже имел авторитет, поэтому еле-еле уже с показанием всех ну, действующего законодательства его допустили ко мне. При этом нужно обратить внимание, что такое давление, это было высказано не только судью Уханева, но и ее, по сути, подельником, начальником э, Волчанского отдела полиции полковником Зиненко. Потому что с его подачи это все было. И недопуск моих близких, недопуск адвоката. Э, только уже в четверг после приезда представителя будсмена ко мне начали допускать моих родных, близких и моего адвоката. Mm -hmm. При этом, вот только после того, как начались давления со стороны общественности, судья передала дело в апелляционный суд. Mm -hmm. При этом более 40 обращений как депутатов городского совета, так и просто жителей Харьковщины, Украины. Это было с просьбой меня. И уже мы показательно было, что в апелляционном суде более 50 человек были с камерами, с телефонами. И судья апелляционного суда показал высокий уровень своего авторитета и разрешил, никому 15 суток не дал, никому ничего не запретил. И судья апелляционного суда все-таки признал, что протокол административного моего был составлен грубейшим уровнем действующего законодательства, он был отменен, я оправдан, я не административно виновен ни в чем. Десятки людей приходили к, к многие задержанные и сейчас, которые подвергнуты уголовному преследованию, ко мне обратились с официальной просьбой, чтобы я помог их защититься. Я всячески пытаюсь помочь этим людям, моя команда сейчас уже адвокатов, подготовлю все обращения, я уже... На предыдущих прямых эфирах обращался к прокурору Харьковской области с просьбой в порядке статьи 214 Уголовного кодекса внести данный факт в ЕРДР в отношении всех должностных лиц, которые причастны к данным действиям, провести досудебное следствие и привлечь к ответственности. Вчера э, по, уже, по требованию общественности, общественный совет... при якесь компанія з адміністрації створила робочу групу, куда вошли многі активісти і прибувшиші співробітники правоохоронних органів. Я надіюся, що в ближчому часі їхні заключені тоже получать. Буду розглядатися ваше питання, чи питання взагалі ось що відбувається в Волчанську. Буде розглядаться і вся ця ситуація і на конкретному примірі моєму. Максим, я хочу спитати, да, ось дев'ять діб ви пробули в ізоляторі. Що далі? Буде якесь е, звернення до суду від вас щодо судді. Буде звернення в якісь громадські організації, навіть не українського рівня, а вище. Що ви плануєте робити? На сьогоднішній день вже, Я сподіваюся, що буде виключено головне діло в отношенні судді за неправосудне рішення, в отношенні сотрудников поліції, буде виджено головне діло по факту порушення службових повномочі і незаконного привода. Также Уже подготовлено иск о мне морального вреда. Также сейчас уже народные депутаты Украины, члены комитета Верховной Рады Украины по правоохранительным органам уже ко мне вышли на меня с предложением этот вопрос рассмотреть на заседании комитета. Я знаю, что мои побратимы уже донесли... Балісяю чавакаво бати ситуацію, читав, що ми много лет знайомі лично. і вот, я сподіваюся, що теж відкликнеться. Я хочу ще спитати. На жаль, ефірний час він надзвичайно невеликий, особливо для такого складного питання. Коротко, характеризуйте ситуацію взагалі в судах України. Я думаю, ви знайомі з, з загальною картиною. Чи це поодинокий випадок? Это Просто резонансу не було. Я, я так думаю, тому що ви э, відома серед правозахисників людина. А эта я, ситуация, конечно. конечно же, не единичная. Ситуация пытается реформироваться. Я недавно встречался с главой Рады судей Валентина Семененко. Мы обсуждали. Такой этот вопрос обсуждался в администрации президента Украины. И реформа, которую э, есть, которую президент поддерживает, она должна менять систему с карательной на защитную. Вы, основной тезисом, который заявил и президент страны, и главы комитета Верховной Рады, это и есть ситуация верховенства права и законности. Каждый из нас должен здесь понимать, что суд это то место, где его защищают права. Да, очень много проблем, и проблемы не, не искоренены. Но я надеюсь, что с новыми судьями мы будем получим новую систему правосудия, где будет защищено, где будет объективно и законно выноситься решение, чтобы каждый человек мог знать, что он в суде найдет свою защиту. Не только я как правозащитник, не только вы как журналист, но любой человек. Волчанский – это реально оккупация. Мне приходили сотрудники милиции, говорили, мы рабы этой системы. А это очень обидно что люди не могут, даже правоохранители, себя чувствовать в безопасности. А в Волчанске более 70% травмала. Это люди беззащитные. Я сегодня буду говорить об этом с, с замгубернатором области, чтобы Юлия Александровна Светлично обратила особое внимание на данную проблему. При этом хочу обратить внимание, что главврача под угрозой привлечения к уголовной ответственности запретили меня госпитализировать. Это, конечно же... Э, Просто mm -hmm. я не представляю, где це могло бути тільки в Советському Союзі, либо в таких країнах, як Узбекистан, Киргійстан. Дякую, Максим. Дійсно, час просто занадто короткий. Ми ставимо в нашому сьогоднішньому ефірі крапку, але я сподіваюся, що в самій цій історії називемо це так. Так крапка не поставлена, вона дійде до законного рішення, і ви про це нам розкажете вже в наступних ефірах. Спасибо. Я сподіваюся, що все таки ви будете це освіщати і ви не дадите даде. Шісті нікому спустити це на тормозах, дякую. Нашим глядачам я нагадую, що ми сьогодні говорили про порушення прав правозахисників у судах і власне розглянули це на прикладі Вовчанського районного суду. Нас студії був юрист, правозахисник Максим Корнієнко. Дякую вам за відвідання. До нових зустрічей. До побачення.